Когда в твоей жизни появляются люди, это редко совпадает с твоими ожиданиями. Иногда ты спрашиваешь, почему именно он, почему она, почему сейчас. Но если смотреть глубже, каждый человек приходит не случайно. Кто-то приходит, чтобы показать твою силу через боль. Кто-то, чтобы научить тебя отпускать. Кто-то, чтобы поддержать, вытянуть, напомнить, что ты не один. А кто-то, чтобы дать ту любовь, которую ты давно перестал ждать. Бог не всегда дает тех, кого мы хотим. Он дает тех, кто нужен. Для роста, для уроков, для исцеления. И только потом, понимаешь, без этих людей ты бы не стал тем, кем стал.